ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Имеет награды больше, и за это человек тоже может приближаться к Всевышнему Аллаху больше, чем в других временах. Иншаллах, будем поговорить о несколько из благих дел, которые месяц Рамадан может стать как отличительным для этих благих дел. Это является пост, дальше благодати, салаваты, дальше чтение Корана, Чтение Корана с Киямом Лейла. И первый поступок, который этот месяц отличается, мы сказали, это является пост. И все мусульмане знают о том, что необходимо в месяц Рамадана поститься, поскольку оно является одна из 5 столпов нашей веры. Однако многие не знают и неправильно понимают значение поста, что из себя пост представляет. И я хочу провести некоторые слова наших предшественников после слов пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, указывающих значение поста. Первое значение поста, оно состоится в том, что человек представляет ради Аллаха то, что ему страстно. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, рассказывает, передавая на Всевышнего Аллаха, передавая Всевышнего Аллаха, что Всевышний Аллах сказал: «Инна тарака шахватаху ва та'амаху ва шарабаху мин аджли». Что человек оставил свои страсти, отношения к женщинам, ва та'амаху, еда, ва шарабаху, питье, мин аджли, ради меня. Ради меня, ради приближения к Всевышнему Аллаху. Это является первое значение поста. Что первое, что человек, который держит пост, необходимо ему оставить приближаться к женщинам, также необходимо ему оставить еда и питье. И смысл в этом выражается в том, что Всевышний Аллах хочет, чтобы этот месяц Рамадан стал месяцем равенства между богатыми, между бедными, между сильными и слабыми, между женатыми и неженатыми. Все мусульмане, чтобы были одинаково в этом месяце. Тот человек, который когда-то потерпел от неимения, сегодня потерпел от имения тоже. Голод, дальше жажда и далее. Это является первый смысл, то, что человек оставляет эти свои страсти. А второй смысл заключается в этом, то, что она помогает человеку сохранять самое главное смысл поста. Сохранить самое главное смысл поста. Как посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, в хадисе упоминает о том, что пост закрывает дороги шайтана в теле человека. Дороги шайтана в теле человека, что шайтан двигается в теле человека, там, где двигается его кровь. И когда человек держит пост, она сужает ей дорогу, то есть у нее страсть, васвас, обман шайтана для человека становится меньше. Для человека становится меньше. Поэтому посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, оставил группу молодежи, которые не могут жениться, чтобы они держали посты. Держали посты, потому что она защищает от греховных постов. И это приводит нас к тому, чтобы упоминать самое главное смысл поста. Это является, чтобы человек сохранял себя от греховного. Человек, чтобы сохранял себя от греховного. Как наши предшественники сказали, что защищаться или не потреблять еду и питье, это является самое легкое, что есть в посту. Самое легкое, что содержится в посту, это является, что человек не кушает, не пьет, не приближается к женщине. А главное, суть поста не заключается, не ограничивается на это. Как посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, в достоверном хадисе говорит: «Лейса сияму мин ат-та'ами ва аш-шараб, иннама сияму мин ал-лахви ва ар-рафат». Пост не является от еды, от
питье, оно является от того, чтобы от ненужного разговора, лжи, разговора про мусульман, их честь, нарушение чести верующих людей и тому подобных речей, которые не приносят человеку пользы в судный день. А также посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, в своем хадисе говорит: «Рубба саимин хаззуху мин сиями джуа валь аташ». Ведь может человек постящий, который не достанет из своего поста, кроме как голод и жажда. Не достанет из своего поста, кроме как голод и жажда. Эти слова посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, указывают на то, что человек, когда защищает себя от того, чтобы кушать или пить во время поста, тот человек не окажется тем, который достал смысл поста. Пока что он не будет перешагать к тому, что поставит греховных поступков. К тому, что поставит греховных поступков. И поэтому посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, в достоверном хадисе говорит, им называет месяц Рамадан месяцем терпения. Месяцем терпения. Месяц Рамадан, что оно является месяцем терпения. А также в хадисе говорит посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, ас-саум нисфу сабр, что пост оно является половиной терпения. Почему? Потому что когда уляма разъясняют терпение, они говорят, что терпение бывает трех разных видов. Первое из этих видов является терпение над поклонением Всевышнему Аллаху. Потому что ты проявляешь терпение для того, чтобы поклоняться Аллаху так, как Он от тебя потребовал. Вторая из них является то, что человек проявляет терпение от грехов, от того, чтобы не совершать. Третье является терпение над проблемами жизни, которые постигают человека по кадару Всевышнего Аллаха. Человек голодает, бедным становится, болеет и тому подобное. Терпение над кадаром. Это является третье вид терпения. Пост содержит в себе все эти виды терпения. Пост содержит в себе все эти виды терпения. Оно является терпением над поклонением Всевышнему Аллаху, поскольку, когда мы держим пост, мы поклоняемся Аллаху больше. И само по себе пост тоже является одна из 5 самых великих видов поклонения Всевышнему Аллаху. Оно содержит в себе терпение от греховного, поскольку смысл поста состоится как раз таки в том, что человек защищает себя от греховного тем, что ограничивал себе свои страсти. Также оно содержит в себе терпение над кадаром Всевышнего Аллаха, над голодом и жаждой и тому подобных видов трудностей жизни. За что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, что пост является половиной терпения. Терпеливые люди, про них Всевышний Аллах говорит, что те люди, которые проявляют терпение, им награды Всевышний Аллах наполняет без суда, без ограничений, без количества. Их награда никто не сможет ограничивать от ее величия. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, рассказывая про достоинство поста, говорит в достоверном хадисе, который передается Муслим и Бухари: «Куллу амали бни Адама лаху аль-хасанату би'ашри амфалиха иля 700 ضعف илля ас-сиям, фаиннаху ли ва ана аджзи бихи». Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, что Всевышний Аллах сказал, что каждый поступок сына Адама принадлежит ему 10 раз больше. То есть награда у него будет 10 раз больше, пока что не достигнет до 700 раз больше. То есть умножаться она может до 700. Минимум умножения будет 10 раз, а свыше может быть 700 раз. Между ними умножаются все поступки сыновей Адама. Илля сиям. Всевышний Аллах говорит, с исключением поста. Пост таким образом и умножается. Про поста Всевышний Аллах говорит: «Фаиннаху ли ва ана аджзи бихи». Оно принадлежит мне, и я буду этим постом наградить им. То есть у нее умножение будет безограниченное. У нее не будет такое ограничение, как 700 раз. Умножение поста, награде поста будет безграничным.
Почему? Потому что это месяц Рамадана, одна из самых лучших месяцев. А также потому, что она содержит в себе терпение. И мы читали из слова Всевышнего Аллаха, «Иннама юваффа ссабируна аджрахум бигайри хисаб», что те люди, которые проявляют терпение, им Всевышний Аллах наполняет награды без ограничений, без количества. Также в другом версии этого хадиса передается, что Всевышний Аллах сказал: «Куллю амаль ибни Адама каффару илля ссаум, вассауму ли ва ана аджзи бихи». Что все поступки, благие поступки сына Адама являются для него как каффараты, то есть те вещи, которые стирают его грехи. Все благие дела сыновей Адама, они становятся напротив грехов, чтобы стирать. И таким образом исчезают. Всевышний Аллах оттуда тоже исключает саум, пост. Про него Всевышний Аллах говорит: «Инна ли ва ана аджзи бихи». Оно принадлежит мне, и я этим даю награду моему рабу. «Ана аджзи бихи». И про это Суфьян ас-Саури, рахимахуллаху та'аля, говорит, это является самый хадис, который больше надежды в себе содержит. Почему? Потому что этот хадис указывает на то, что раб, когда стоит перед Всевышним Аллахом со своими грехами, и его грехи одни за другими, его благие дела стирают, грехи как бы уносят его благих дел, остается пост. Поста ничто не уносит. Поста ничто не уносит, как Всевышний Аллах обещает, что за пост он будет как бы его наградить раем. За его поста будет Всевышний Аллах наградить его раем. А в другом версии тоже хадиса Всевышний Аллах говорит: «Ликулли амалин каффара, куллю амали ибни Адама лаху илля ссиям, фа иннаху ли». Все поступки сыновей Адама принадлежат для него, с исключением поста. Оно принадлежит чисто мне. Оно принадлежит чисто мне. То есть каждый поступок сыновей Адама, для них есть в нем какая-то доля. Для них есть в нем какая-то доля. С исключением поста. Пост — это чистое поклонение только одному Всевышнему Аллаху. Почему? Потому что пост требует от верующего человека, чтобы он очистился от всех своих страстей. Он оставляет еду, он оставляет питье, он оставляет женщин, он оставляет все греховные. Она требует от человека, чтобы он оставил все свои как бы личные корыстные цели. И чтобы очистил это поклонение одному Всевышнему Аллаху. Поэтому Всевышний Аллах говорит, что пост, оно является для меня, то есть вместе с Всевышним Аллахом нет никому участия в посту. А также пост является только одному Всевышнему Аллаху. Почему? Потому что как оно является аманом, доверие над верующим человеком. Любой человек может скрыто пустить пост, скрыто кушать. Кто огораживает человека, что огораживает человека от того, что подобным образом поступать? Это его вера в Всевышнем Аллахе, потому что пост принадлежит только одному Всевышнему Аллаху. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, в продолжении хадиса говорит: «Лиссаими фархатан, фархатун инда фитрихи, ва фархатун инда ликаи раббихи». Постящему человеку есть две радости. Радость, когда он пустит пост, и радость, когда он встречается со своим Всевышним Аллахом. Радость, когда он пустит пост, и радость, когда он встречается со своим Господом. Тоже указывает на достоинство поста. Что касательно радости, которую он чувствует, когда пустит поста, это каждый мы знаем, когда человек удерживает себя от своих страстей, и после времени достигает их, какая радость окружает нас. Какая радость окружает нас. И это является как ни'ма, милость от Всевышнего Аллаха для постящих людей. После того, как многие из людей не постящих не могут кушать в это время. Не могут кушать в это время от ожирения и тому подобных проблем, которые постигают всех неверующих людей. А также оно является радостью для постящего человека, когда он пустит пост, потому что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, в хадисе говорит: «Инна лиссаими инда фитрихи да'ватан ма турад». Постящему человеку, когда пустит пост, мольба, который Всевышний Аллах не отвергает. Человек, когда пустит этот пост, держал целый день, как проголодал, и не пил воду,
жаждал. И после этого пустит пост, Всевышний Аллах подарит ему одну мольбу, которую Всевышний Аллах не отвергает. Это является радостью для верующего человека. А также пост, когда человек пустит, верующий человек, она является радостью для него, потому что Всевышний Аллах хочет от него, чтобы он кушал. Всевышний Аллах награды дает ему за то, что он пустит пост. И поэтому желательно посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, считал, что быстрее, когда время достигает, пустить пост. И Всевышний Аллах говорит, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, самый любимый из рабов Аллаха, для Всевышнего Аллаха является самым быстрым, кто пустит пост. А также посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, «Инна Аллаха ла ярда ан абдихи я'кулу al-aklata фаяхмадуху алейха, ва яшрабу аш-шарбата фаяхмадуху алейха». Всевышний Аллах довольствуется от своего раба, который кушает какую-нибудь еду и потом хвалит Всевышнего Аллаха за эту еду. А также Всевышний Аллах довольствуется от своего раба, который пьет какой-нибудь воды и хвалит Всевышнего Аллаха за эту питье. Это является радостью для верующего человека, который пустит пост, когда он пустит пост. А вторая радость, про которую Всевышний Аллах говорит, радость, когда встречает своего Господа. Про это радость Всевышний Аллах говорит в Коране. وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ هُوَ خَيْرٌ وَأَعْظَمَ أَجْرًا. Все, что вы подготовили для встречи со своим Всевышним Аллахом, для себя, для вашей пользы, все, что вы подготовили для вашей пользы, вы найдете его у Всевышнего Аллаха. Лучше, чем то, что вы подготовили, и больше награды. И больше награды. Всевышний Аллах умножает эти награды, подготавливает для этого человека, который совершал это благое дело, пока не встретит Всевышнего Аллаха. Чтобы этот человек радовался в судне, когда другие плачут. Чтобы этот человек овладел раем, когда другие попадают в ад. Также Всевышний Аллах говорит, «Яума таджиду куллу нафсин ма амилат мин хайрин мухдара». Рассказывает про того дня встречи со своим Всевышним Аллахом, что это является тот день, в котором каждая душа находит то, что она подготовила из благое дело. То, что она подготовила из благое дело перед нее. И что, если человек находит каждую вещь, которую он готовил, что будет про поста? Пост, про который Всевышний Аллах говорит, что он станет для него радостью, когда он встретит своего Господа. А также Всевышний Аллах, упоминая про достоинство поста в этом хадисе, говорит, وَلَخَلُوفُ فَمِ الصَّائِمِ أَطْيَبُ عِنْدَ اللَّهِ مِنْ رِيحِ الْمِسْكِ. Что плохой запах, для нас плохой запах, который появляется во рту постящего человека перед Всевышним Аллахом, становится более вкусным, более приятным, чем запах миска. Она становится приятной. Почему? Потому что оно является отличительный признак, который познается в судный день постящие люди. Постящие люди отличают судный день этим запахом, который появляется в их ртах после долгой голодания и жажды. Мы знаем, каждая группа людей вызывает судный день по их действиям. И для постящих людей есть отдельный дверь, от которого никто не заходит, кроме как постящие люди, которого называется Ар-Райян. И когда постящие люди, как в хадисе говорится, заходят туда, она закрывается. Другие люди не могут через эту дверь заходить в рай. И в этот день определяться постящие люди будут на этом запаху, за что она является вкусной перед Всевышним Аллахом или приятной перед Всевышним Аллахом, чем другой запах миска. Так же, как Всевышний Аллах ставил признаки для других людей, которые занимались благими делами, признаки из крови мучеников, признаки из разных поступков, признаки на лбах для тех людей, которые совершали намаз. Всевышний Аллах ставил признаком для постящих людей этот самый запах, который появляется в их ртах. А также оно является, этот запах, который появляется в ртах постящих людей, является для подстерегающей вещи для нас, тому, что мы совершали посты. Почему? Потому что многие из нас оставляют благие дела из-за тех признаков, которые появляются на него, считая их нехорошими. Всевышний Аллах изменяет эти признаки, которые появляются на них, лучшими. Многие из нас оставляют намазы, боясь того, чтобы всяких признаков, которые появляются в лбах
Всевышний Аллах говорит, этим они определяются в судный день, и что огонь не касается их лбов. Огонь не касается их лбов. Многие из нас устают от того, чтобы совершать умовение. Всевышний Аллах говорит в судный день, что их называют уран, хаджарими, асари луду, то есть белыми из следов умовений. А также многие могут не держать посты, боясь того, что у них вот этот запах Всевышнего предостерегает, что оно не стало для них преградой, что оно будет лучше, чем перед Всевышним Аллахом, чем всякий запах миска. Этот запах, который появился в поклонении Всевышнему Аллаху. Это является достоинством поста, который приходит к нам с месяца Рамадана. А также из тех действий, которые желательно являются в этом месяце. Месяц Рамадана является щедрость, джуд. Хотя само оно является желательным во все времена верующих людей. Верующий человек не может быть скупым. Верующий человек не может быть жадным человеком. Щедрость, оно является сифа верующего человека во все времена, и особенно в месяц Рамадана. Передается обостренным звонок имама Бухари и Муслима, рахимахумуллаху та'аля, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, Ибн Аббас описывает, «Кан аджвада нас», был самым щедрым человеком. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, был аджвада нас, самый щедрый человек. «Вакан аджвада ма якуну фи Рамадан». И самым щедрым он был еще когда месяц Рамадан наступает. Еще щедрым он был, когда месяц Рамадан наступает. Щедрость является то, что человек расходует на пути Аллаха полезные места, то, что Всевышний Аллах отдал ему из богатств. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, был самым щедрым человеком из всех человечеств, поскольку Всевышний Аллах, как он сам описывал, не спасал его для того, чтобы показать наилучшие характеры, наилучшие поступки, для того, чтобы он воспонял людям наилучшие поступки. Как посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, «Иннама бу'изту литаммима макарим аль-ахлак». И щедрость пророка, саллаллаху алейхи вассалям, была неграничной. То, что она охватила его имущество. И мы знаем, какую щедрость проявлял посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, в день Хунейна, когда у него были множество трофеев, и арабы пришли к ним просить у него множество из того, что Всевышний Аллах отдал ему. И каким образом посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, раздавал эти богатства. Даже один из этих бедуинов приходит к пророку, саллаллаху алейхи вассалям, просит у него целое стадо скот. И тогда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, даровал ему этому, пришел к своему народу и сказал, «О мой народ, принимайте ислам, поскольку пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, дает ата ман ла яхафу факр». Даванием того человека, который не боится от бедности. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, был щедрым на свою душу, что он отдал ему свою душу на пути Аллаха для того, чтобы разъяснить людям истину. Щедрость посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, была неграничной. Однако самым щедрым еще он был месяц Рамадан. Самым щедрым он, как Ибн Аббас, радиаллаху анху, сказал, был месяц Рамадана. Ибн Аббас описывает, что он был похожим на ветер, что не оставляет ничего, что на его рука постигает, ничего не оставляет, кроме как даровая людям в этом месяце. И имам Аш-Шафи'и, рахимахуллаху та'аля, извлекая из этой щедрости пророка, саллаллаху алейхи вассалям, месяц Рамадана, говорит, что я считаю желательным для человека верующего, чтобы он проявлял больше щедрости в месяц Рамадана, следуя за пророком, саллаллаху алейхи вассалям, и для того, чтобы исполнять нужды людей в этом месяце. И для того, чтобы исполнять нужды людей в этом месяце. Потому что многие из людей отвлекаются поклонением Аллаху, совершением намазов от своих работ, от своих дел. И появляются нужды среди людей. И ты, когда даешь им садакат и проявляешь щедрость относительно них, имам Шафи'и, рахимахуллаху та'аля, говорит, ты как получаешь награду из их видов поклонений, которые они совершают. Из видов поклонений, которые они совершают. Смысл в том, что щедрость в месяц Рамадана является более важным, чем в других временах, заключается в том, что этот месяц является месяц, в котором любое благое дело умножается больше, и награда за нее получается больше.
И мы должны воспользоваться этим временем. А также смысл в этом является то, что человек, когда дает садакаты в этом месяце, проявляет щедрость, этот человек помогает постящим людям, И тот человек, который помогает постящим людям, получает награды постящего человека. Как посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, достоверно в хадисе говорит: «Ман фаттара саиман, фалаху мислу аджрихи мин гайри ан янкуса мин аджри саими шай'ан». Тот человек, который помогал или отдал постящему человеку еду, на которую он может пускать пост. Этот человек получает после награды поста, не уменьшая от его поста ничего. Не уменьшая от награды постящего человека ничего, полная награда постящего человека не достает. Полная награда постящего человека, братья. А также и смысл того, что мы должны быть щедрым в месяц Рамадана больше, чем когда-либо, является, чтобы Всевышний Аллах помиловал нас. Потому что щедрость исходит от милости. Щедрость исходит от милости, и не может быть щедрым человек, который не помилует рабов Аллаха. И Всевышний Аллах помилует только ар-рухама. «Иннама ярхаму Аллаху мин ибадихи ар-рухама». Как посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, в хадисе говорит: Аллах помилует из своих рабов только те люди, которые помилуют своих братьев, верующих людей. Чтобы мы достали милость Всевышнего Аллаха в этот месяц, необходимо, чтобы мы сами помиловали рабов Аллаха. А также и смысл поста, и смысл щедрости в этом месяце является то, что мы сколько бы ни попытались, как мы сказали, пост оно является одна из сложных видов поклонений. Поскольку ошибаются те люди, которые говорят, что пост это является только оставить еду и питье, и женщин, и пост считается полноценным. Ошибается этот человек. Пост является, что человек оставляет все грехи. Грехи, которые его язык делает, и грехи, которые его руки, ноги делают, и все конечности тела делают. И это является очень сложным поклонением. Сколько бы мы ни пытались, у нас это совершенным образом не получается. И искушением от этого является, и искуплением от этого является то, что человек дает садакат. За что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, наставил нас, чтобы проявлять щедрость в этом месяце, проявляя сам щедрость в этом месяце. И как Ибн Аббас, радийаллаху анху, сказал, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, был самым щедрым месяц Рамадана. А также из тех поступков, которые желательно являются для верующих людей в этом месяце, наступающем месяц Рамадан, является чтение Корана. Чтение Корана и вставление Киям Рамадан, вставление ночные намазы, совершать ночные намазы. Как Фатима бинту Набии, саллаллаху алейхи ва саллям, Фатима, дочь пророка, радийаллаху анха, говорит, рассказывал про своего отца, что он рассказывал ей, Фатиме, радийаллаху анха, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, рассказывает и говорит, что ангел Джабраил учит пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, в этом месяце чтения Корана. Кана юаридуху Коран. То есть, муарадат Корана означает, что пророк читает, ангел Джабраил слушает. И что последний год, в котором из жизни пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, читал Коран перед ангелом Джабраилом 2 раза. Месяц Рамадан. А также Ибн Аббас, радийаллаху анху, рассказывает про пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, что он читал Коран перед ангелом Джабраилом ночь месяц Рамадана, указывающий нам важность ночи в чтении Корана, поскольку это является время спокойствия. И поэтому из сунны посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, является в ночь месяца Рамадана читать Коран и совершать намазы. Всевышний Аллах говорит в Коране: «Шахру Рамадан, аллади унзиля фихи Коран». Это является месяц Рамадана, в котором был ниспослан Коран. Коран не спасался в этом месяце. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, читал Коран в этом месяце больше, чем в каком-либо месяце. Читал его перед ангелом Джабраилом, что сделал нам тоже сунной читать Коран в этом месяце и совершать ночные намазы. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, месяц Рамадана, ночных намазов читал Коран очень большими количествами, что Худайфа ибн Яман, радийаллаху анху, один из ночи месяца Рамадана стал вместе с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, чтобы совершать намаз ночной вместе с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. И он описывает намаз пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, начал читать сурат Аль-Бакара. Потом, когда закончил сурат Аль-Бакара, начал читать сурат Аль-Ниса.
когда закончил сурат Ан-Ниса, начал читать сурат Али-Имран. И таким образом продолжал пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, чтение Корана в этой ночи. И он не прошел аятом, в котором есть угрожение от наказания Всевышнего Аллаха, кроме как попросил Всевышнего Аллаха упасения от него. А также ая, в котором содержится радость, кроме как попросил Всевышнего Аллаха достичь этой радости. И таким образом Бихушо, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, читает Коран, Худайфа ибн Яман говорит, утреннее время не наступило, кроме как пророк саллаллаху алейхи ва саллям проделал 4 раката. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям за всю ночь сделал 4 раката, говорит, пока не настигло утреннее время, и пришел муаддин Билаль. Билаль пришел, чтобы объявить пророку саллаллаху алейхи ва саллям наступление утреннего намаза. А также Абу Зар Аль-Гифари, рахимахуллаху, радиаллаху анху, рассказывает про ночного намаза пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, месяц Рамадан, и говорит, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, совершал вместе с нами ночной намаз в 23-й ночи месяца Рамадана, или от-Зулус Бидей, пока что не прошло 1/3 час ночи. А потом, когда наступило день 25, ночь 25 из месяца Рамадана, совершал до полночи, ночной намаз до полночи. Тогда сподвижники пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, которые тоже знают достоинство ночных намазов в месяц Рамадана, говорят, «Халла нафартана бакия лейлатана». Не подарил ли ты нам остальную час ночи? Не подарил ли ты нам остальную час ночи? То есть они просят от него, чтобы он дальше продолжал до самого конца ночи. Когда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, «Инна раджула ида салла ма'аль имами хатта янсариф, кутиба лаху бакияту лейлати». Человек, когда совершает вместе с имамом то, что имам совершал, пока имам не возвращается домой, тогда этому человеку пишется то, что целую ночь какую-то совершал намаз. Что как бы вы получили награду совершения намаза полной ночи, хотя не совершали ее, кроме как половины ночи. Хадис рассказывает о Тирмизи. Эти хадисы указывают на то, что сколько посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, совершал намаз. Сподвижники пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, ночь месяца Рамадана совершали намаз до самого утра. Рассказывают про Умар ибн Хаттаба, радиаллаху анху, что он приказывал Убай ибн Каабу, одному из известных сподвижников пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, совершать людьми намаз, а также Тамим ад-Дари, обе эти сподвижников пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Попросил у них, чтобы они, как бы, совершали с подвижниками намаз, наставляя с имамом. И тогда передатчик рассказывает состояние людей, которые совершают намаз. Он говорит, иногда читал, говорит, 200 аятов в одном ракате. 200 аятов в одном ракате. حتى كانوا يعتمدون على العصي من طول القيام. Иногда, говорят, они что не смогли стоять, что они упирались на посох. Между столбами мечети они связывали веревки, когда человек не сможет стоять, чтобы они схватили за ними и продолжали стояние ночных намазов вместе с Рамаданом. Это было состояние сподвижников пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, в эти ночи. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, в достоверном хадисе рассказывает о том, сколько аятов необходимо читать в эти ночи, ночные как бы, ночи месяца Рамадана. Он говорит, «Кама би'ашри аятин лам юктаб мин аль-гафилин». Человек, если будет совершать ночные намазы, читать 10 аятов, этот человек не будет считаться из гафилин, из тех людей, которые как бы гафля, которые отходили как бы, от того, чтобы работать для судного дня. ومن قام ب100 آية كتب من القانتين. А человек, если будет совершать ночные намазы, читал 100 аят, этот человек считаться будет как min al-qanitin, из тех людей, которые поклоняются Аллаху. ومن قام ب1000 آية كتب من المقنطرين. А если будет совершать намазы, читал 1000 аят, 1000 аят читал, будет совершать ночные намазы, тогда этот человек будет считаться из тех людей, которые огромные награды собирают для себя в судный день. Это является наставлением пророка, саллаллаху алейхи ва саллям.
И сподвижники пророка, а после них наши предшественники с табиинами и отбау табиин, они как бы следовали за этой сунной пророка. Каждый из них попытался стоять ночи месяца Рамадана, каждый по своей возможности. И кто смог дольше стоять, он стоял дольше. И одному из них, когда спрашивал, один из наших предшественников был в гостях у другого и продолжал вместе с ним оставаться в течение 2 месяцев, и тогда он не видел, что он спит. Он говорит: почему ты не спишь? Я не вижу, что ты спишь. Он говорит, что удивительный рассказ Корана отгонял от меня мою сон. И каждый, когда я выхожу с одной удивительности, я захожу в другую удивительность. И так от табиин прочитали, среди них были люди, которые каждые 3 ночи месяца Рамадана заканчивали Коран. Среди них были люди, которые каждую ночь заканчивали Коран. Среди них были люди, которые каждый 7 из ночей месяца Рамадана заканчивали Коран, прочитав в ночи Киямуль Лейль месяца Рамадана. И это указывает на важность состояния ночи месяца Рамадана. И тот человек, который хочет больше награды, станет, как мы сказали, больше в этих месяцах. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, в достоверном хадисе, который передает Бухари, говорит: «Ман сома Рамадана иманом ва ихтисабан дахаля аль-джанна, ва ман кама Рамадана иманом ва ихтисабан дахаля аль-джанна». Тот человек, который держит пост месяца Рамадана, веря в Всевышнего Аллаха и ожидая ее награды перед Всевышним Аллахом, тот человек пойдет в рай. То есть его награда является вход в рай. Как мы сказали, что награда поста не ограниченная. И Всевышний Аллах наградит за поста входом в рай. «Ваман кама Рамадан», тот человек, который встал в ночь месяца Рамадана, совершал намаз и читал Коран, тот человек дахаля аль-джанна, заходит в рай. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: этот месяц Рамадан содержит в себе 2 джихада против своего нафса, души. Первый джихад – это является джихад ночи месяца Рамадана, когда человек совершает намаз и читает Коран. Вторая джихад – это джихад против своих страстей, день, когда встает и держит пост, ограничивает себя от своих страстей. Ограничивая себя от своих страстей. И эти 2 поступки, которые верующий человек совершает в месяц Рамадана, судный день приходит как заступниками для верующего человека. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит в достоверном хадисе: «Ас-сиям валь-киям яшфа'ани лиль-абди яум аль-киям», что ночные стояния и совершение постов, она как заступничается за раба в судный день. «Якулу ас-сиям ай Рабби, манa'атуху ас-сиям, манa'атуху ат-та'ам ва-аш-шахавати бин-нахар, фаш-шаффи'ни фиhi». Пост говорит перед Всевышним Аллахом: «О мой Господь, я ограничивал его от своих страстей, от еды, то прими мое заступничество в нем». «Ваякулу ал-Кур'ан, манa'атуху ан-навма бил-лейл, фаш-шаффи'ни фиhi». А Коран говорит, что я ограничивал его, я не дал ему ночью спать, то прими мое заступничество в нем. Фаюшаффа'ани. И обоих заступничество Всевышний Аллах принимает. Обоих заступничество Всевышний Аллах принимает. А также некоторые из наших предшественников рассказывают и говорят: «Идахтудир аль-му'мин», когда верующий человек приходит к конец своей жизни, достигает конец своей жизни, то есть находится в смертельном положении. Ангел говорит: «Шумма раксаху». Ангел от Всевышнего отправляет ангел и говорит ему: «Нюхай его голову». Тогда ангел говорит: «Аджиди фи раксихи Коран». Я нахожу в его голову Коран. Потом ему приказывают, чтобы он нюхал его сердце. Тогда он говорит: «Аджиду фи кальбихи ас-сиям». Я нахожу в его сердце поста. Потом говорит: «Шумма кадамейхи». Нюхай его ноги. Тогда он говорит: «Аджиду фи кадамейхи киям». Я нахожу в его ногах ночные стояния. Тогда этому ангелу отвечает Всевышний Аллах, говорит: «Хафида нафсаху хафидаху Аллах». Этот человек ограничивал себя, сохранил себя от греховного. Аллах сохранит его от адских наказаний.
Аллах сохранит его от адских наказаний. Пусть Всевышний Аллах сохранит всех нас от адских наказаний. То, что мы здесь привели, это лишь была маленькая часть из жизни наших предшественников, которые проявлялась вместе с Рамаданом. И мы не хотели, чтобы полностью все их истории, как привести их слова, читать, как Ибн Раджаб аль-Хамбали, рахимахуллаху та'аля, говорит, наше состояние, их состояние, когда сравнивать, нету, как между ними, места для сравнения. Ибн Раджаб аль-Хамбали после приведения части их истории говорит, что говорит, салам Аллахи аля тирка аль-арвах, мир Аллаха над этими душами, рахматуллахи аля тирка аль-ашбах, и милость Аллаха над этими мертвыми. Лам ябка минхум илля ахбар ва аthар. От них не осталось ничего, кроме рассказа. Потом приводит произведение, в котором говорится: «Ла та'риданна ли зикрина фи зикрихим, лейса ссахиху ида машака аль-му'али». Не приводи наши упоминания вместе с их упоминанием. Когда двигается, ходит, здоровый, не ходит как коллеги. То есть наши разницы между нами, между ними, разница между здоровым человеком, который ходит, и коллегой, который как им пытается добраться, как им будут пытаться добраться. И то, что мы привели здесь, это не является описанием нашей реальности, это является описанием наших примеров, которые мы должны быть, которые мы должны пытаться стать похожими на них, которые мы должны пытаться стать похожими на них. Иначе мы никогда не сможем возвращать то самое величие, которое было среди наших предшественников, про которого Всевышний Аллах говорит в Коране: «Валиллахи аль-иззату ва лирасулихи ва лиль-му'минин». Аллаху принадлежит величие и его посланнику Аллаха, верующим людям из умы пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям. В конце я хочу обрадовать всех мусульман, которые услышат меня, а также особенно тех братьев, которые находятся на рибате в защите религии Аллаха. Пусть будет своим оружием, или пусть будет своим знанием. Обе они защищают религию Аллаха и защищают восстановление этой религии на земле. Я хочу обрадовать всех верующих людей наступления месяца Рамадана. Да поможет нам Всевышний Аллах, чтобы встречать этот месяц достойным образом. И чтобы этот месяц стал для нас приближением к Всевышнему Аллаху, вместо того, чтобы он стал для нас отдалением от истинных наставлений, от приближения к Всевышнему Аллаху. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.